вечер, рад приветствовать вас в нашей комнате. Поставьте, пожалуйста, от 1 до 10, чтобы я понял, как меня слышно и видно. Хорошо, спасибо, значит идем вперед. Есть ли в нашей аудитории люди, которые не знают меня, Николая, и мою жену Ольгу Лобановых? Поставьте, пожалуйста, 5, чтобы я определился, какая у нас сегодня аудитория. 2 слова буквально скажу о нас. Мы предприниматели, большое количество лет мы в бизнесе. Только в интернет-бизнесе мы уже более 8 лет, а в бизнесе вообще я уже более 25 лет. И мы сегодня строим бизнес. Строим бизнес для того, чтобы помочь огромному количеству людей зарабатывать через интернет. Для нас главное, чтобы те люди, которые приходят в нашу команду, имели доход. И вот то предложение, о котором мы сегодня будем говорить, как раз отвечает всем требованиям, которые у нас есть к бизнесу в интернете. Мы будем говорить с вами о криптобизнесе, криптовалютах и вначале немножко поговорим вообще о криптовалютах. Надеюсь, что вы все присутствующие уже понимаете, что такое криптовалюты, что такое майнинг, что такое трейдинг. И важно понять, что криптовалюта – это не завтрашний день, это уже день сегодняшний. Уже сегодня огромное количество людей, фирм, стран стоят за криптовалюту и видят в этом большое будущее. И наши страны не исключение. Потому что это будущее без инфляции, это деньги, которые может распоряжаться любой человек без коррупции, совершенно свободно, защищенно, без банков. Это честные транзакции, где все равны. И поэтому я думаю, что любой человек, понимая, что такое криптовалюта, становится поборником этого направления. Да, сегодня еще многие в интернете, к сожалению, и вне интернета тем более, не знают, что такое криптовалюта. Если мы посмотрим на общие цифры, то они вот такие. Смотрите, в мире сегодня порядка 7,5 миллиардов человек. Доступ к финансовой системе, то есть к банкам, картам, имеет примерно 1 миллиард человек. Зато доступ к смартфону, интернету есть у 3 миллиардов человек. Именно это позволяет любому человеку использовать криптовалюту. Но если мы посмотрим на, например, Россию, то увидим, что только 10% жителей России что-то слышали о биткоин, о блокчейн, о криптовалюте. Всего лишь 10%. Это очень мало. Это говорит о том, что все только-только начинается в этом секторе бизнеса. И из этих 10% только, опять же, порядка 10% понимают суть того, что представляет собой крипторынок. Из этих 10% еще всего лишь 10% понимают, как на этом сегодня можно зарабатывать. То есть примерно 0,1% людей участвуют в бизнесе, как мы с вами, связанным с криптовалютой. Вот это важно понимать. Мы сегодня являемся миссионерами. Мы несем информацию о будущих деньгах. Многие об этом даже еще не догадываются. Многие не понимают, что даже когда доллар или евро стабильны, или рубль в отношении к доллару и евро стабильны, при этом биткоин растет, то они, опять же, теряют свои деньги, даже если они хранятся у них в долларах или евро. Что такое биткоин? Во-первых, это доступно каждому человеку, у которого есть интернет. Вы можете биткоином пользоваться без всяких посредников, банков и прочее. Вы можете переводить их анонимно, моментально, без всяких почти комиссий, там сотые доли процента, жителю любой точки планеты. Вы можете использовать любые суммы, например, до 1 десятитысячной биткоина, отправлять их. Вы никогда не можете отправить, например, 10 рублей через какие-то банковские услуги. То ли это будет MoneyGram, то ли это будет WebMoney. Вы не сможете такую маленькую сумму отослать, потому что будут огромные комиссии. Здесь это возможно. Эти деньги невозможно обложить налогами, что очень важно. Невозможно арестовать, отсудить. И это ограниченное количество монет, что говорит о том, что они не подвержены инфляции, в отличие от фиатных денег, которые постоянно падают в цене, потому что печатается их неограниченное количество. История криптовалюты, история биткоина очень интересна. Я не буду рассказывать об этом долго. Лучше посмотреть вот тот ролик, который я включал перед нашей встречей. Он называется «Биткоин. Золото 21 века». Посмотрите, там порядка 40 минут, но вы поймете очень многие вещи, которые очень важны для новичка. Важно то, что биткоин возник в 2009 году. И тогда большинство людей не понимали, не знали, что это такое. Одна монета стоила меньше 1 цента. Но прошло время. На сегодняшний день одна монета биткоина стоит уже более $700. Вот представьте, за какие-то 6-7 лет с 1 цента до $700.
Это очень мощно, и никакие ни инвестиции, ни облигации, никакие другие вложения не смогли бы помочь любому человеку заработать больших денег. Здесь можно зарабатывать и очень большие деньги. И это становится все более доступно и все более популярно. Вы уже либо смотрели, либо слышали об этих двух пиццах, которые были заказаны за 10 тысяч биткоинов. На сегодняшний день это 7 миллионов долларов. Представьте, тогда за это было заплачено порядка 25 долларов, сегодня это 7 миллионов. Вот что такое упущенные возможности. И мы сегодня с вами как раз можем использовать то, что мы можем. Те люди, которые не понимают, что такое криптовалютный рынок, они не знают об этих возможностях. Они, возможно, придут через 2, 3, 5 или 10 лет в этот рынок, когда уже не будет фиатных денег вообще. И они упустят то, что сегодня есть у нас с вами. Сегодня уже множество криптовалют. Биткоин – это основная криптовалюта, остальные считаются альтернативными или альткоинами. Но у биткоина есть существенные недостатки, и поэтому появляются все более продвинутые криптовалюты. Но даже сегодня, если посмотрим биткоин, то его средний дневной торговый оборот составляет от 50 до 150 миллиардов долларов в день. 50-150 миллиардов долларов. Вот что такое биткоин. Но на фоне этого возникают новые валюты. Одна из наиболее перспективных, которая стоит следом за биткоином в большинстве рейтингов, это эфириум. Это эфир, этериум. И эта криптовалюта молодая, но на сегодняшний день ее ежедневный оборот это 30-50 миллиардов долларов. Есть много еще криптовалют. Вот Steemit, например, порядка 1 миллиарда долларов в день оборота. Этот оборот происходит на биржах. Бирж сегодня очень много. И в сфере криптобизнеса очень много людей, которые, заходя с небольшими суммами, стали миллионерами, а некоторые даже миллиардерами, видя перспективу, вкладывая усилия, время, деньги в биткоин, тогда, когда в него еще никто не верит. Но самое главное даже не сам биткоин и криптовалюты, это система блокчейн, которая сегодня не то что входит в моду, но становится уже трендом. О блокчейн говорят сегодня и банки, и Международный валютный фонд, и государственные организации, потому что это то, что изменит вообще наш мир. До возникновения блокчейна были централизованные системы. Например, вот это банки, и к банку привязаны все компьютеры, связанные с этим банком. И все, что входит в банковскую систему, было связано и привязано к какому-то одному серверу, каким-то одним узлам. И фактически все цифровые деньги, которые мы сегодня знаем, WebMoney, Яндекс.Деньги, Киви и так далее, это централизованные деньги. И у них очень много недостатков. Они принадлежат какой-то частной организации, но над ними всегда висит дамоклов меч государства. Если же мы говорим о биткоине и о криптовалюте, то здесь совсем другое. Это блокчейн. И здесь нет какого-то владельца. Здесь все равны. И блокчейн – это система, похожа на наши нейронные клетки в нашем мозгу, где каждая клеточка самостоятельная и в то же время связана с тысячами, сотнями других нейронов. То же самое и компьютерная сеть, которая создает блокчейн. Это цепочка блоков. И когда создается какая-то транзакция, деньги отправляются или что-то покупается, то это как бы записывается в некий реестр. И уже эту запись невозможно ни удалить, ни убрать, ни изменить, потому что она записана одновременно в нескольких или в сотнях компьютеров. Это невозможно просто-напросто взять и что-то изменить. На этой основе как раз и держится биткоин, блокчейн и новые веяния. Вот это майнинговые фермы. То есть, так как раньше, сотни лет назад, добывалось золото старателями, так сегодня добывается криптовалюта с помощью вот таких криптовалютных ферм. Раньше это был удел даже майнеров-одиночек. Любой человек мог приобрести и начинать майнить или добывать криптовалюту. Сегодня этим занимаются отдельные энтузиасты, потому что, например, добыча биткоина стала очень дорогой, и для этого используются вот такие мощные майнинговые фермы, которые стоят сотни тысяч долларов. Поговорим немножко об экономике криптовалюты. Смотрите, как растет количество биткоин-кошельков в мире. Вот это 13-й год, это 14-й, вот это уже 16-й год. И здесь явно прослеживается геометрический рост. Все большее количество людей начинает использовать биткоин. Это количество транзакций, которое тоже растет в геометрической прогрессии.
Это рост сложности добычи биткоина. Да, биткоин с каждым годом добывается все тяжелее и тяжелее, на это тратится все больше электроэнергии, и это один из недостатков биткоина. А вот это график роста стоимости биткоина. Вот здесь биткоин стоил меньше 1 цента. Вот здесь он уже стоил $20, хотя в него еще никто почти не верил. Но здесь он уже стоил $200. И начали задумываться над тем, что такое биткоин. Действительно это что-то важное. А вот здесь биткоин преодолел планку в $1000, стоил почти $1200. Да, после этого был спад. Но после каждого спада, как и этого, мы видим, что все равно биткоин начинает расти и достигает тех уровней, которых не достигал раньше. На сегодняшний день это порядка $700. На прошлой неделе он стоил порядка 740. Сейчас немножечко упал, но наверняка по всем расчетам и прогнозам его стоимость в ближайший год увеличится до $1000–1200. То есть любой здравомыслящий человек сегодня не хранит уже деньги, все деньги, по крайней мере, в долларах или евро. Кто-то считает, что биткоин может обвалиться, но человек, который вникает в эту тему, он понимает, что обвалиться могут фиатные деньги. Доллар может уйти, но биткоин уже не уйдет. Это действительно одна из самых стабильных валют, криптовалюта. Теперь еще одна криптовалюта, о которой мы уже говорили, это эфир или Ethereum. Ethereum это новое совершенно направление, потому что здесь не только криптовалюта, это еще и сама система. К нашей гордости создал эту систему, эту криптовалюту наш соотечественник Виталий Бутерин, который живет в Канаде, но тем не менее это русскоязычный вундеркинд, который получил премию от Марка Цукерберга за свои уникальные разработки. Сегодня уже многие говорят, что биткоин это калькулятор, а Ethereum это современный компьютер, который решает глобальные задачи. Это мировой компьютер, потому что Ethereum это площадка, которая способна изменить весь наш мир. Вот варианты использования смарт-контрактов, которые заложены в систему Ethereum. Это возможность регистрации сделок с недвижимостью. То есть здесь многие вещи, к которым мы уже привыкли, начинают изменяться и даже исчезать. Сегодня нотариус является как бы поручителем того, что наша сделка является адекватной, правильной и она защищенная. Но когда появляется смарт-контракт, отпадает необходимость в нотариусах, по крайней мере в том виде, который сегодня у них есть. Вы можете оформить сделки недвижимости